Многие говорят, что BMW это отстой. Многие пишут, что BMW это фуфло. Кто-то даже говорит, что BMW это ломучее говно. Но что самое интересное, у этих многих никогда не было BMW. Поехали! Короче, решил заснять вам топовый контент. Как оказалось, вот это все фигня. Силикон, фуфло. Иногда топ-контент. Шприцевание BMW. И напихаем ей, напихаем, да? Крепят сайлентблоки. Берем шприц, иголку и масло. Желательно погуще. Я взял Castrol. Фирменная BMW-ховская. Шучу. Что будем делать? Нужно продырявить пыльник аккуратненькой иголочкой и нафигачить туда смазки. И едешь ты такой типа на бумере, а на самом деле, блин, как на каком-то ржавом дряблом корыте, которое разваливается. Вот мне интересно, кто-то понимает всю долю сарказма и посыла этого или нет? Даже если нет, этим же и лучше. Пишите все. Слушайте. И в чем прикол? С этой стороны такого нет, только с той, с левой. Только вот это солнце, сухая погода, и начинает, как проедешь где-то там километров 15-20, может там 5-10, по-разному, вот, в зависимости от погоды, наверное. Где-то что-то там пригревается, натирается и начинает тогда скрипеть. Также ничего не скрипит. Вот с этой стороны. Где этот скрипучий гребаный сайлентблок плавающий? Он находится вот здесь вот, где вот этот болт, вот снизу. Короче, я его показывал в прошлом этом. Резинки у меня там целые. Скрипит вот здесь вот. Смотрите. Короче, едем на яму. Занимаемся шприцеванием плавающих сайлентблоком. Так, можете начинать бомбить в комменты. Колхоз-тюнинг начинается. BMW. Да-да-да. Но это распространенная проблема на бэхах. На многих, кстати. Вот эти вот плавающие сайлентблоки. Хотя я думаю, что эти сайлентблоки, они же на всех машинах есть там сзади. Ну или почти на всех, где балки нет. И они начинают скрипеть. Да, он не разболтан, но он скрипит. Поэтому фигачим туда масло. Вот шприц, масло, иголка. Скажу вам по секрету, что задрав. Через иголку масло плохо проходит, так туго-туго, поэтому будем мучиться. И как только ты залез под машину, ветер, пыль, вся грязь начинает сыпаться в глаза. И вы меня спросите, а где взять такие классные защитные очки? Я вам скажу, вы можете их купить по ссылочке в описании. Аккаунт Instagram, инструмент со Штатов, новый. Там много всяких наборов, защитные очки. Все, что хотите, там есть. Переходите, смотрите, покупайте. Настало время затариться хорошим инструментом. DeWalt, Bosch, Milwaukee, Black Decker, Makita, Ryobi, Cobalt, Stanley. Все самые популярные, самые брендовые, самые профессиональные инструменты. Это и электроинструмент, и ручной инструмент, разные ключи. Все можете посмотреть в профиле в описании. И импактовские инструменты. Короче, товара масса, все из Штатов, все оригинал из USA. Качество, надежность. Хватит пользоваться китайским говном. И это еще не все. Переходите в профиль, там намного больше всего. Больше ассортимент.
по каждой фирме, каждой позиции, цены, описание, все указано. Все новое, все запечатанное. Переходите в профиль и смотрите. Короче, вот наш сайлентблок, который скрипит. Вот еще один есть, но этот вроде не скрипит. Рычаги BMW Gear. Нифига себе. Оригинал. Короче, вот наш этот плавающий сайлентблок. Вот эти вот два пыльника. Там внутри в нем смазка. Он еще целый, не порванный. У кого-то он там уже порванный. Лучше, конечно же, как-то нафигачить смазку не вниз, а вверх. Ну как это сделать? Немножечко почистить как-то. Так, переходим к нашему шприцеванию. Попробую сверху как-то засандалить его в сам пыльник. Кто-то делает снизу, но потом замазывает там то ли суперклеем, то ли еще... Ай, блин, в руку. Суперклеем, то ли еще чем-то. Я вставлю так сверху, попробую. Опа, вроде бы есть. Ничего, погнали. Получится у меня что-то или нет. Такое чувство, что оно туда вообще не идет. Там, наверное, вакуум. Короче, если вот так по резинке нажимать и шприц давить, то вроде бы что-то немножечко идет. Я уже себе в руку нафигачил масло. Короче, вот так вот немножечко подгибаете, и тогда вот так вот пыльник пробили, ставили туда сверху и пробуете фигачить. Что могу сказать? Очки топчик, переходи, покупай. Made in USA. Спасаю. Короче, вот такой вот шприц 10-кубовый не годится, потому что у него просачивается по краям, загибаются вот эти усики и загибается вот эта сама фигня тоже, видите? Не очень он мощный. Получается лучше и быстрее и легче вот таким вот маленьким на 2,5 кубика. Не нужно такое большое усилие. И здесь вот такая вот резинка есть, которая не пропускает, не дает пройти сюда маслу. И он очень хорошо как бы шприцуется, легко и быстро. Немножечко иголочку, видели, там загибаете вот так, масло набрали, иголочку так загнули, фык с одной стороны, фык с другой стороны. Эффекту вы будете очень удивлены. Чуваки, я реально офигел. Только выехал с ямы, сразу так немножечко еще был скрип такой, тык, и все тише и меньше. Видно, масло прошло, все смазалось. Короче, пушка. Короче, вот эффект. Здесь не так ветер. Слушайте. Пушка, да? Вообще круть. Ага. Класс. Поставь класс. Напиши коммент. Спасибо, кто написал такое сделать. Не 5 минут, конечно, занимает времени, чуть больше, но оно того стоит. Эффект, насколько хватит, потом скажу. Но кто-то говорил, может хватить там на месяц, на год, кому-то на 2. Короче, там сайлентблок в принципе не раздолбан, он хороший, просто там есть заводская смазка. Она немножечко подсыхает внутри. Если найду фотку там в разобранном виде, я вам покажу.
И когда масло туда попадает, она снова размокает и по всем расходится. Короче, подписывайся на канал, ставь класс. Всем пока.